Для того, чтобы предотвратить скрип на детской качалке-аттракционе, мы используем в частности литол. Можно использовать и другие, конечно, всякие смазки под давлением, которые более легко наносятся, в отличие от литола. Но литол он лучше тем, что он более густой и не стекает. Вот берем литол, открываем, затем переворачиваем аттракцион и получаем доступ к подшипникам. Наносим литол и пальчиком размазываем хорошенько, чтобы во все щели попало. Вот нанесли. И на все подшипники, на все механизмы, на все подшипники делаем то же самое с обеих сторон. Наносим. Вот еще один подшипник у нас. Ну и желательно с обеих сторон это делать, подшипника. Вот. С обеих сторон. Видите, я с обратной стороны тоже наношу. Палец еще немного. Грязно, конечно, но зато эффективно. Не будет стекать. И с другой стороны проделаем ту же самую работу. Вот с обратной стороны у подшипников делаем то же самое. Вот. А для того, чтобы предотвратить скрип у ремней, с течением времени, когда ремни работают, они вырабатываются, высыхают, и появляется скрип у ремней также. Мы, соответственно, берем вот специальный кондиционер ремней, вот, его также подключаем и ремни пропшикиваем. И затем, вот после того, как мы литол нанесли, вот кондиционер ремней, ну, не обязательно такой марки, вообще любой может быть абсолютно. Затем, после того, как мы нанесли смазку на ремни, и на этот мы делаем тестовый пуск. Вот тестовый пуск. Мы в процессе пуска можно, вот пока оно крутится, можно тоже аккуратненько. Главное, палец, чтобы не защемило. Аккуратненько наносить. Здесь удобнее, потому что подшипник двигается, и можно палец на месте держать. Вот, можно палец на месте держать, и оно будет наноситься. Вот. Вот. Только все аккуратно, чтобы никакого защемления не было. И, соответственно, можно точно так же сейчас пропшикать было ремни, но здесь это нецелесообразно, потому что здесь ремни в хорошем состоянии. Вот. Все, спасибо за внимание.